100% многие пробовали это растение, но практически ничего о нем не знают. Оно входит в состав сиропа от кашля или полезных постилок исла. Кстати, эти постилки на основе исландского мха. Это растение имеет несколько названий, но более известное из них – название исландский мох. Исландский мох – это лучшее лекарство от кашля. Применяют настойку или горячий чай на основе исландского мха. При заваривании мох выделяет характерную слизь, которая мягко проходит по дыхательным путям, снижая боль. Это важно при сухом кашле, доставляющем дискомфорт. 1 столовую ложку исландского мха завариваю стаканом кипятка и настаиваю 30 минут. Готовый напиток делю на 3 части и выпиваю за день. Больше суток готовый отвар не хранится. Настойка или чай на основе исландского мха позволяет бороться с симптомами сезонной аллергии. Эффективно снимает воспаление слизистых оболочек, снижает зуд, раздражение, уменьшает сыпь. Также исландский мох используют при борьбе с запорами. Исландский мох оказывает мягкое воздействие на кишечник, мягко обволакивает стенки желудка, способствует снижению газообразования. Для лечения запора полстакана измельченного мха заливают литром кипятка, принимают 3 раза в день по 250 мл. Исландский мох применяется при лечении бронхита, заболевания желудочно-кишечного тракта, инфекций полости рта, простуды. Но основной способ заваривания, как чай, называется югославский напиток. Это тот напиток, который я только что заварила. Чайная ложка сухой травы смешивается со стаканом кипятка. Такой отвар пьют уже через 30 минут, лучше перед сном, избавляет от бессонницы, оказывает успокаивающее действие, помогает при сухом кашле, доставляющем дискомфорт. Приготовление таких полезных напитков не займет много времени, зато принесет колоссальную пользу организму. Противопоказания – беременность, дети до 3 лет, индивидуальная непереносимость компонентов. Противомикробное действие исландского мха настолько сильное, что отвар лишайника способен убивать возбудителя туберкулеза и бактерии, которые часто обитают в желудке и вызывают гастрит и язву желудка. Исландский мох помимо слизистых веществ в составе содержит горечи, которые активизируют деятельность пищеварительной системы, выработку желудочного сока и ферментов поджелудочной железы, а также стимулируют активность печени и выделение желчи и работу щитовидной железы. Отвар этого целебного лишайника помогает перевариванию пищи, а также при сахарном диабете снижает уровень сахара в крови. Всем спасибо за просмотр, до новых встреч на канале.